Уважаемые участники нашей встречи, меня зовут Елена Алексеевна Платина, и я со 2 февраля 2025 года применяю программы, которые называются и программы МЭЦ, и научные нейроакустические композиции. И сегодня презентация, именно презентация про программы, но самое главное, мы можем смотреть на программы, о них рассказывать, но не осознавать, а для чего они нам нужны, эти программы, нам-то лично, каждому человеку, и почему нам, каждому человеку, действительно это сейчас очень актуально. Значит, я думаю, что вы слышали, что есть такое резонанс Шумана, и есть понятие частота вибраций излучения самого человека. И вот для чего нам нужно повышать частоту своих вибраций сегодня? Чтобы понимать этот вопрос, я зашла в интернет сегодня, да, и думаю, вот то, что у нас дается, ну вообще, вот надо на доверии брать и принимать, потому что люди жизни положили на то, чтобы выяснить, а как это влияет на человека, да? Вот эти смены вибраций и почему они поменялись и так далее. И я набрала в интернете, значит, и вы можете это тоже сделать. Значит, набрала, что такое резонанс Шумана, вот, и как он влияет, да, на человека. И вот мне ответили так, значит, интернет ответил. Резонанс Шумана – это явление образования стоячих электромагнитных волн сверхнизких частот между поверхностью Земли и ионосферой. Верхним слоем атмосферы, который отличается высокой концентрацией свободных электронов и ионов. Вот представьте, это мне просто интернет, при том, что я набрала, что такое резонанс Шумана, да? И вот интересные такие наблюдения. Значит, во-первых, исследования проводились, вот как в интернете рассказывается, с 1952-54 года, теоретические работы и первые экспериментальные подтверждения В.О. Шуман и Кёнинг. Вот эти делали. В 1960-м первое независимое экспериментальное подтверждение существования резонансов было проведено. В 1990-м возрождение интереса к исследованиям благодаря появлению более совершенной аппаратуры. Это пишет интернет. У нас же на базе наших вот продуктов, как говорится, с 1983 года ряд выдающихся мирового уровня советских ученых и других мирового уровня ученых начали исследовать вот именно частоту вибраций планеты Земля, вот этот резонанс Шумана. И на базе Мюнхенского института стали создавать программы для того, чтобы повышать частоту вибраций человека. А почему? Значит, дело в том, что если не повышать частоту вибраций человека, она не будет соответствовать природе. Ну, делали и жестокие эксперименты, в бункерах людей закрывали там и так далее, то у человека сбивался ритм циркадный, сбивалось все состояние его, и человек, собственно говоря, не мог... Ну вот смотрите, влияние на человека, на здоровье. Эксперименты в подземных бункерах, полностью изолированных от внешних электромагнитных полей, показали, что у добровольцев, лишенных воздействия резонанса Шумана, наблюдался десинхроноз, сбивались циркадные ритмы, возникали головные боли, эмоциональная лобильность, резкие смены настроения. Также есть данные о том, что автономная нервная система человека синхронизируется с геомагнитной активностью. Исследования выявили корреляции между вариабельностью сердечного ритма и параметрами резонанса Шумана. А роль в работе мозга? Какая роль в работе мозга? Это, кстати, американцы, НАСА исследовали, и Германия. Они установили, что волны Шумана необходимы
для синхронизации биологических ритмов нормального существования всего живого на Земле. А вот роль в работе мозга, основная частота резонанса Шумана, это та, которая была 7,8 Гц, соответствовала частоте альфа-ритма мозга человека, который обеспечивает спокойное бодрствование и творческую интеграцию. А вторая гармоника резонанса – это 14 Гц соответствует. Так вот, влияние на организм при дисбалансе. В условиях изменения электромагнитного фона Земли из-за деятельности человека, например, из-за техногенных помех, может возникать дисбаланс в работе всех функциональных систем человека. Это особенно остро ощущают люди, испытывающие большие нагрузки и стресс, пожилые, вегетативно-чувствительные и хронические больные. Поэтому вот если мы посмотрим на то, что, ну, скажем, мы несем врачам, а оно уже врачам не под силу это исправить, то вот на сегодняшний день вы, пожалуйста, задумайтесь о том, что вам дается определенное предложение, и это определенное предложение необходимо рассмотреть. Вы, может быть, от чего-то страдаете, а сами того не осознаете, что это просто ваша частота вибраций, она не соответствует тем вибрациям, которые необходимы на сегодня планеты Земля. Как я уже говорила, в 1987 году произошла смена магнитной решетки Земли. Произошло это не в один день. Люди, конечно, это не заметили. И в настоящее время мы являемся свидетелями, ну как свидетелями, мы проходим через это, вот то, что происходит с Землей, да. Вот уже, например, если в 1994 году Земля имела частоту резонанса Шумана 7,8 Гц, а в 21 это уже было 20,90. То есть частота поменялась, а мы не поменялись. Мы живем совершенно по другим параметрам. И плюс еще при социализации мы забыли вообще контакт со своим телом. Вот в среднем, средняя частота Шумана в 2023 году во всей ионосфере уже достигала 38 Гц. И вот что говорит об этом наука. Человек, не повышающий свои вибрации, так или иначе обрекает себя на то, чтобы вскоре покинуть земной план. Это, конечно, про те спонтанные сбои болезни, поэтому они не могут не возникать, потому что клеточная вибрация по частоте ниже, чем частота вибрации планеты. Вот это вот ключевое. Наша вибрация должна соответствовать вибрации планеты. И почему, если мы, вот, например, начинаем безоценочно принимать людей и весь мир и смотреть на мир глазами любви, а как это смотреть на мир глазами любви, если вот то, что творится, все нелегко смотреть, да? Вот для этого у нас и есть программы, с помощью которых вот тот момент, что если у нас горе, страдания, вибрации вот этих низкочастотных страданий, страхов, обид, ярости, вот этого всего, гордыни, раздражения, гнева, пренебрежения, это все низкочастотка. Это не выше 3 Гц. То понимаете, что мы сами себя, можно сказать, своими эмоциональным нездоровьем сами себя, ну, разрушаем. А на сегодняшний день уже у нас ориентировочно 95 Гц вибрация. И вот у нас есть инструменты, которые были созданы для того, чтобы повышать частоту вибраций тех же людей, вот, которые, ну, особый вид профессии. Это элита, можно сказать, это космонавты, это вот подводники, там, ну и так далее, и так далее. Не будем сейчас на этом останавливаться. Для них создавались эти программы. Они создавались с 1983 года, и они засекречены были. Естественно, для простого человека, такого как мы с вами, они в доступе, ну, мы не могли о них даже понятия иметь, что они вообще существуют. И вот ряд наших уже тогда российских ученых
В 2007 году группа их отделилась от этого сообщества ученых, за что, конечно, многие положили свои жизни, но они нам дали эти программы. И сейчас у нас эти программы есть. Значит, основное предназначение программ МЭЦ – повышение частоты вибраций людей. Во всех программах используются энергии, работающие на частоте вибраций от 45 Гц и выше, и до частоты вибраций Вселенной, до частоты вибраций планеты Земля. Программы МЭЦ, которые у нас есть, это программы именно МЭЦ, на них записывается 2 раза в году. Это 11 сентября и 11 марта перезапись этих программ делается, причем это в подарок, можно сказать, даром нам. Ради бога, только лишь бы вы уже жили на этой земле. Вот эти нам программы, значит, делают перезапись, и, соответственно, так как постоянно повышается резонанс Шумана, вот каким-то секретным, ну, такое засекреченное производство в лабораториях, которая одна из лабораторий находится в Тибете, а другая, сейчас я попробую помочь, а другая на Алтае. Так вот, именно вот эти вот лаборатории, естественно, очень высочайшего уровня вот эти инструменты, делается перезапись и накладывается пульс дыхания планеты Земля. И вот что получается? Получается, почему человеку нужно повышать частоту вибраций? Частоту вибраций кристалла разума. Этот кристалл низкочастотные эмоции понижают энергетический уровень человека и, соответственно, его уровень жизни. А высокочастотные эмоции повышают и энергетический уровень человека, соответственно, его уровень жизни, все сферы жизни улучшаются. От энергетического уровня человека зависит практически все. Его благосостояние, успех и здоровье. Что такое низкочастотные эмоции? Это раздражение, жалость к себе, превосходство, пренебрежение, гнев, гордыня, ложь, обида, страх, чувство вины. Это вот эти вот. А высокочастотные эмоции – это оптимизм, принятие, благодарность, единство, сострадание, сердечная любовь, безусловная любовь и счастье. Главный секрет счастья, успеха, духовного развития, материального благополучия и здоровья – это жить с высокими частотами вибраций кристалла разума. И почему о повышении частоты вибраций Земли и, соответственно, о необходимости людям повышать свои вибрации, чтобы всегда оставаться прежде всего здоровыми, умалчивают или вообще пытаются убедить людей, что этого нет, что это абсурд какой-то. Вот часто те, кто применяют уже свои программы, поменялась жизнь, и человек говорит, спрашивает: ой, а что у тебя такое, что у тебя программа? О, не-не-не, это какая-то магия или еще что-то такое. Не-не-не, это что-то такое. Вы понимаете, да, почему? Потому что люди зашоренные. Что такое зашоренные? Это как лошадь вот эта вот бежит, и у нее вот это с двух сторон прикрепили, чтобы она влево-вправо не смотрела. Вот такие вот две, можно сказать, такие, забыла, как это называется, две картонки какие-то, чтобы она и голову не поворачивала. Так человек, как белка в колесе, мечется и сам того не замечает, не знаком с собой, быстренько побежал на аптеку, быстренько побежал к врачам. А теперь давайте такую я вам фразу скажу. Я много читала, ну, книг в силу моей профессии. Вот Библию, например, Коран. Но не буду перечислять все остальное. Давайте мы о Библии скажем. В Библии написано: «Сын мой», видите, перевод для сыновей, для мужчин, «сын мой, в болезни не будь небрежен. Исправь руки, словно умирающий». Обратите внимание, послание какое: исправь руки. То есть перестань что-то делать, что тебя разрушило. Почитай врача по надобности в нем. Иногда в его руках бывает успех. Помни все врачества из земли. А теперь сегодня, если мы посмотрим, а что в земле?
Она настолько отравлена тоже всякими пестицидами и всякими, то есть что мы тоже кушаем, мы понятия не имеем, да? И вот эти лекарства, которые также поменялись, травы и все остальное, а никто даже справочник не переписывает, фармацевтический врача, и по протоколу что-то назначают человеку, а человек не знаком со своим телом вообще. Что такое не знаком? А что-то там заболело. А, разве заболело же, это крик тела. Ты пойми, что надо сделать, а может, тело там это свое погладить хотя бы. Ну, по крайней мере, на сегодняшний день у нас есть, слава тебе, Господи, вот те программы, с помощью которых мы можем изменить себя в лучшую сторону и получить все сферы. Действительно, все сферы меняются, улучшаются, и получается, легче становится жить, независимо от того, что происходит вообще. Это не значит, что мы безразличными становимся. Я приведу пример свой. Вот я уже неоднократно говорила, в прошлом году я пошла на этот УЗИ щитовидки сделать и анализ крови. Мы, ну, там группой мы собирались пойти на курс, чтобы доктор нас, ну, серьезный кардиолог, анестезиолог, реабилитолог, и она нас хотела еще поучить, значит, как нам читать анализы. Потому что если ты, ну, твой же организм, тебе же надо понимать об этом. Ну и, соответственно, я пошла, я никогда ни разу в жизни не делала УЗИ щитовидки. Как-то мой научный руководитель, я не буду говорить, почему она сказала, но она сказала, вы слишком дорогая, и не надо никаких лишний раз там УЗИ и всякое делать. Почему? Потому что еще никто не доказал, как это меняет ДНК, а это генетик. Понимаете? Вот у нее все иностранцы кандидатскую защищали, то есть она сопровождала их. И, ну, и я пошла, сделала УЗИ, и у меня обнаружили щитовидки, мне обнаружили, что с левой стороны у меня киста была 2,5 сантиметра на 1,7 сантиметра. Это, как говорится, ты сам не знаешь, что с тобой есть. Да, особенно даже сейчас детки не все здоровые. А если ты взрослый человек, то ты тем более, ну, износ. А вот давайте подумаем, мужчины и женщины, давайте подумаем вот такой вопрос. Женщина, которая родила хотя бы один раз. Вот она родила, значит, она выносила человека. Что с организмом этого человека было? Имеется в виду не того, кого выносила, а кто выносил. Ведь с нее все это вытягивалось, она просто героиня, можно сказать. А если не один раз родила? Это что же что-то нагрузка была на организм? Но мы же это не учитываем. Особенно у нас такой миф существует, что раньше на полях женщины рожали, там пуповину завязали, она пошла дальше косить. Кто это видел? Кто-то знает, понимаете? Это умышленно кто-то пустил такой слух, что вот такие типа коняки были. Ну, не было такого. Это много чего понапридумано. И вот видите, как у нас получается, что если мы сами не имеем контакта с организмом, а природа как существует? Природа существует, женщина, у нее же вообще нагрузка по жизни. Я не говорю, что у мужчин нет нагрузки, но если женщина сама обессилила, рядом и мужчина не будет процветать. Поэтому женщине надо внимание оказывать, но это не значит напудрить носик, накрасить губки там и всякое такое. Это не то внимание. Оно такое 100 лет никому внимания не нужно. Когда-то лет 40 назад я смотрела видео, я тогда не могла его понять, а сегодня я его понимаю. Значит, было исследование, где показывали, ну, мы здесь все взрослые, о потенции мужчин. Почему мужчины, глядя на красивую женщину, а он становится импотентом? А потому что в ней-то нет, потом сделали исследование, в ней нет излучения. Человеку нужно, чтобы живой человек, живому человеку нужен живой человек. А сейчас какая нагрузка социальная на человека, да? Ты стараешься быть для кого-то, чтобы, а заметьте меня, а 100 лет мне нужны, кто заметил меня, да? А заметь ты себя. И вот эта вот ситуация, когда мы начинаем работать с собой, замечаем себя, а особенно если женщина начинает работать,
от нее идет другое излучение, оно идет и на потомков сразу, представьте себе. И вот эти, а вообще ж доказано, что взаимосвязь, вот плохо себя чувствует мать, дети себя плохо чувствуют. И вот эти все вещи, это вот как раз феноменология. Наука о царстве фактов, неподвластных рассудку. И вот эти вот вещи, как раз они говорят о том, что пора заняться собой. И когда мы говорим, а вот есть программы, которые могут э, тебе улучшить твою жизнь. И вот мне вчера задали вопрос, напишите мне, пожалуйста, сейчас мне аж смешно. Напишите мне, как делать, чтобы они улучшали мою жизнь. Ну, как делать? Возьми в уши, встав, зарегистрируйся, приобрети это в уши, встав наушники и начинай улучшать свою жизнь. Что тебе еще это расписать? Ну, буду как-то это расписывать, понимаете? Значит, я что хочу сказать. Чем важны эти программы? Они важны тем, что есть такие вещи интимные, которые вы сами себе иногда не признаетесь. Эти программы убирают. Так вот, я уже говорила, что есть у нас МЭЦ-программы. Это программы те, которые 2 раза в году их перезаписывают. Значит, на них накладываются, кроме всех вот этих вот засекреченных производств, накладывается еще пульс планеты Земля или частоту Шумана, или дыхание. Именно тот пульс, который через полгода, он же меняется, и мы тогда подтягиваемся. Так вот эти программы МЭЦ – это одна программа, это восстановление здорового сна и всех систем организма. А что такое все системы организма? Давайте посмотрим. У нас ни один орган не отдельный от друг друга. У нас каждый орган взаимосвязан друг с другом. У нас есть плотные органы и есть у них предохранители. И каждый орган это в системе. Это называется, вот, например, сердце наше, да, а его предохранитель тонкий кишечник 15-метровый, да, у нас он 15 метров. Кто-нибудь задумался, что у тебя вот это 15 метров вот этого тонюсенького кишечника, и он предохраняет твое сердце. Если кишечник нарушен, то уже сердце больное. Почему? Потому что нет защиты у него. А если сердце нарушено, то селезенка тоже нарушена. А селезенка – это депо крови. И еще система, сейчас скажу, школа клеток, заклеточное состояние всех клеток, а мы же из клеток состоим, заклеточное состояние организма отвечает. А предохранителю селезенки – желудок. Или мы плохо кушаем. А что такое плохо кушаем? Это не потому, что голодовка, а потому что мы не слышим, что нашему организму надо. И вот когда мы не слышим и накидали какой-то там лабуды в себя, ну, можно сказать, вместо того, чтобы дать энергии организму, чтобы он жил, вот, а мы туда что-то напихали такое, то у нас есть программа вторая, это расширение сознания, которая 17 и 27 минут, да. И вот мы ее тогда включаем, и программа 17-27 минут, она берет и вместо того, чтобы организм наш мучился, поддерживает организм и перерабатывается вот это то, что не нужно в организме. И вот представьте себе, это вот я вам показала только сердце, предохранитель тонкий кишечник, селезенка, предохранитель желудок. А дальше у нас легкие. Во-первых, чем мы дышим? Вот эти ароматизаторы неизвестно какие, из чего сделаны. А подходит ли этот аромат тебе? Да? И вот тоже задумайтесь вот эти все вещи. Тогда получается и толстый кишечник, который 4,5-5 метров, он предохранитель легких. И вот если у нас вот это не функционирует, вот это все, мы ходим, накрасились, как новогодняя елка, а сам ты там, ну, простите, я никого не хочу обижать, я не буду никаких слов сейчас говорить, но сами понимаете, что внутри там. И тогда, если начинается повышение частоты вибраций, то ты уже тогда точно не будешь безразлично относиться к себе. Ты начинаешь после этого, когда уже начинаешь работать с программами, вот, сейчас я об этом еще немножко скажу. Значит, если мы начинаем повышать частоту вибраций, то у нас
улучшается здоровье. А вот почему о повышении частоты вибраций Земли и, соответственно, о необходимости людям повышать свои вибрации, очеловечиваться и становиться собой таким по задуму, как говорится, природы, чтобы всегда оставаться прежде всего здоровыми, и умалчивают, и пытаются убедить людей, что этого нет, что это кто-то выдумал. Вот тем, кто находится у руля власти, управления людьми и фармакологической индустрии невыгодно, чтобы люди стали здоровыми, совершенными и духовными. Тогда производство таблеток и лекарств, это ежегодные миллиардные прибыли, резко упадет, что крайне беспокоит производителей этих лекарств и тех, кто от этого кормится. Для них главное искажать вот это все так, чтобы вот это выглядело правдоподобно, и чтобы люди поверили в то, что никакого повышения частоты вибраций на Земле не существует. И их трясет от одной только мысли, что люди начинают становиться здоровее, совершеннее, богаче материально и духовно, а значит, перестают быть винтиками и в механизме подавления и управления. И вот здесь сейчас вы тогда начинаете что? Я перелистну, тут вот покажу, наверное, у меня здесь она есть. Вот резонанс Шумана картинка, да? Это вы можете найти прямо в интернете. Напишите резонанс Шумана Земли, да? И влияние на человека. А вот созидательные вибрации. Вот это созидательные вибрации наши, это действие и чувство. Притворяться ты не можешь. Каждый человек, являясь совокупностью вибраций, частиц, молекул, клеток, органов, имеет свою индивидуальную частоту вибраций. И вот совокупная частота зависит от многих факторов. И от состояния организма, от качества пищи, от вредных привычек, соблюдения гигиены, связи с окружающей природой, климата, времени года, от качества чувств, от частоты мыслей и других факторов. И мы же еще и влияем друг на друга, понимаете? Человек со светлыми вибрациями – это тот, который находится постоянно в состоянии внутренней радости, спокойствия, умиротворения, любви, тишины внутри себя, мира внутри себя. Вот я говорю такую фразу: «Да будет в твоем сердце любящая доброта, нежность и ласка». Не имитированием, мы иногда ласковым голосом говорим какие-то слова, на самом деле еле выговариваем эти слова, понимаете? Поэтому надо чувствовать себя комфортно по-настоящему. Так как он находится в гармонии с окружающим миром, вот тогда человек в гармонии с миром и с собой. И в состоянии такого равновесия организм и все железы внутренней секреции работают слаженно. А соответственно и подчиненные им органы, ткани и клетки также работают слаженно. Очень снижают частоту вибраций человека негативные чувства. Это страх, зависть, гнев, жадность, любой неблаговидный поступок, плохие мысли и чувства загрязняют соответствующие тела, утяжеляют их, и человек начинает вибрировать на более низких частотах. Еще существует выражение «тяжелая душа», «грязные мысли». Это также говорит о низких вибрациях души и мыслей. И удел тех, кто звучит низко, постоянно сталкиваться в жизни с отрицательными явлениями, негативными ситуациями. И что у нас, как я уже сказала, 4-я программа восстановления МЭЦ, восстановление здорового сна и всех систем организма. Вот представьте, вы ложитесь на ночь, ставите наушники, включаете эту МЭЦ-программу, и вначале вы будете засыпать и не осознавать, что происходит, а все равно организм будет улучшаться. А иногда вы не засыпаете и слышите, как ведущий вам говорит: расслабься, расслабься тело, расслабься душа и расслабься разум. Вы знаете, я когда впервые слышала такие вещи, думаю: Господи, никогда ведь не задумывались. Вот эта фраза «расслабься разум, расслабься тело и расслабься душа». Отпустите на этот период все, что у вас не такое было. Все, ну, то есть дай себе побыть собой, называется. И вот эта программа, она раскручивает, выкручивает из тебя всякие вот эти зажимы, которые были сегодня. А если тебе уже не 15 лет, то там накручено столько, что ты об этом забыл. И вот накопительный эффект идет, раскручивается как раз то, что было и когда-то.
И вот буквально недавно, это мой случай, у меня на прошлой неделе, потому что я стала исцеляющими программами пользоваться, которые нам создал Сергей Анатольевич Функнер. Вот. И у меня вдруг начали, знаете, позвонки в позвоночнике. Вначале стало с левой стороны побаливать, как поясница, а потом почему-то позвоночник начал, вот знаете, как позвоночник, сами вот эти позвонки стали ходить и стучать даже. Вот, ну, другой бы человек бросил бы вот это, сказал, да, это у меня из-за того, что я пользуюсь. Нет, это у меня, когда я начала дальше и дальше и дальше, я увидела, кто мне причинил боль физическую, еще когда, ну, это огромные годы были, и это самый родной человек причинил эту боль. Образ даже пришел. Когда я увидела, я еще зашла в программу «Прошлого нет» и «Прощения», и «Прошлого нет». Все, мой позвоночник пришел в спокойствие. Мы прежде всего, понимаете, психоэмоциональные, а потом все физическое у нас, вот то, что мы видим. У меня один из дипломов профилактика и коррекция психосоматических нарушений. Психосоматика, понимаете? Методом системно-феноменологического подхода. Человек – это система и феномен. Нет ни одного одинакового человека. И наши дети, даже мы рождаем, вот я трижды мама, если вот кто-то вспомнит, вы же понимаете, вы когда беременность ходили, вы ходили каждый раз разную беременность, да, по-разному ощущения были. С одним ребенком, ну, давайте я про себя скажу. С одним ребенком токсикоз такой был, что не так что-то там проехал автобус, вот эти икариусы, проехал там бог знает где он, а мне уже плохо. В очереди, живот был небольшой, в очереди стоять я сознание теряла, я не могла в очереди, а кто там видит, что она беременная? И вообще на первых сроках, кто там видит самое тяжелое у человека, а кто там видит что-то ей там сделать, да? Помочь, поддержать, пропустить и так далее. Со вторым ребенком я ходила как танк. У меня был аппетит, никакого токсикоза не было, зато варикоз за ту беременность получился такой, что не дай бог никому. И эти параметрии стенок матки получились. Ну, в общем, диагнозов хватило от одной беременности. Следующая беременность была интересная. Знаете, какая она была? Вот если на столе я покушала, мне надо было, чтобы кто-то мне... Я готовить не могла. И мне надо было... И вот чтобы мне именно вот этот человек готовил, а не какой-то, да? Вот с такими выкидонами причуды. Слава богу, что беременность только 9 месяцев. И если я поела, да, то надо, чтобы я глаза закрыла, и вот тарелку после меня, что я поела, кто-то убрал. Если не убрали эту тарелку, все, это, что поела, оно осталось. Так вот, не потому я вам не жалуюсь, я вам рассказываю. Каждый ребенок какой-то разный приходит, даже при одних и тех же родителях. А это раз дети даже разные, то люди мы все разноценные, мы не одинаковые. И никогда не надо сравнивать себя с кем-то, да? И тогда кто может тебя знать лучше, чем ты? А если ты с собой не знаком? Так вот, когда мы начинаем прорабатываться в программах, мы знакомимся с собой. Тогда получается, чем больше любовью наполнен человек, чем более он свободен и радостен, чем более здорово его физическое тело, тем выше гармоничное совокупное звучание его вибраций. Понимаете, вот что такое вибрации? Мы вибрации. Состояние радости и счастья наступает при большом раскрытии духовных качеств. У человека хорошее здоровье, прекрасные отношения с людьми, необходимое материальное обеспечение, раскрываются творческие способности. Его состояние распространяется на ближайшее окружение, на родственников, на друзей, осветляя их жизнь, а также может оказывать влияние на весь мир. Вот находясь в таком состоянии, человек формирует свою судьбу гармонично, взаимодействуя с миром и Вселенной. Он живет и наслаждается жизнью. Он может решать и более высокие задачи. Этот человек становится творец, применяя программу. Как я вам сказала о четвертой программе, это на ночь мы ее проходим, да?
Дальше у нас есть пятая программа, она находится в пятой части. Эта программа называется «Восстановление репродуктивной, мочеполовой и эндокринной системы». Вот вдумайтесь в это и всех других систем организма. Что такое мочеполовая система? Что туда входит? У женщин туда входит не только почки, да, и оно туда и надпочечники, потому что эндокринная система. Это и матка, и придатки, и мочевой, и все вот эти все части, вот это. А если мы рожали женщины, вот, то получается, что у нас? У нас же там как-то была тоже какая-то нагрузка на организм и так далее. То когда мы проходим вот это все, у нас восстанавливается организм. Перестает подтекать вот это. Ночью перестаешь вставать 10-150 раз. До туалета ты доходишь. Ну, вот такие вот простые вещи, элементарные. Также нормализуется у мужчин потенция, да, все у них в порядке становится. И вот об этом как-то не принято говорить, а на самом деле это вот то, которое самое важное в жизни, это твое здоровье. Потому что когда ты здоров, ты рад себе и отношениям. Когда ты здоров, ты не причиняешь другому, у тебя в голову не приходит причинить кому-то боль, потому что тебе хорошо, понимаете? И ты не вредишь ни себе, ни людям. Следующая МЭЦ-программа – это программа, которая называется, ее утром мы применяем, это шестая часть в в Международной общественной организации единства. Мы применяем программу, значит, это пробуждение и очищение энергоцентров. Давайте задумаемся, что такое энергоцентры. От невежества только люди начинают фикать и говорить: ой, это что-то там эзотерика, там еще что-то такое. Так вот, энергоцентры сейчас дошло до того, что открытие же уже сделали, что у нас еще кроме мышц есть фасции, а кто-то знает, что у нас есть брыжейка, которая прикреплена ближе к спине и которая держит, чтобы наши органы, когда мы стоим, сидим, не падали вниз. И вот это все у нас начинает восстанавливаться с помощью вот этой программы. Вибрации наших органов, с помощью вибраций подтягиваются органы, на нужное место становятся. Да, не в секунду, да, не в день. Кому-то месяц, кому-то год, кому-то 2, кому-то и 3 надо. В зависимости от того расстройства, в котором находится человек. Но зато человек начинает жить еще, понимаете, жить жизнью своей. Это не эгоистично, это полезно для самого человека, для его потомков, для его близких и вообще для мира. Еще есть у нас очень хорошая программа, у нас все программы хорошие, которая называется «Восстановление», седьмая часть «Восстановление после травм, операций, ранений и также восстановление поврежденных органов». А теперь задумайтесь, когда человеку лет 40 или даже чуть больше, чуть меньше, разве орган не изменился в организме? Мы же глазами не видим свои органы. От того, что мы тональный крем на лицо свое нанесли, а кто-то еще хуже ботокс влепил туда, еще что-то. А что с организмом там внутри? Вы же не видите. И организм кричит: солнце, обрати внимание на меня. И вот эти вот все моменты как раз восстанавливаются за счет операции, за счет программы прослушивания в наушниках. Программа восстановления после травм, операций и ранений, она нужна всем возрастным людям. И люди, которые когда-то переносили операции, тоже меняется организм. Вот я вам рассказывала о том, что я пошла, и мне обнаружили кисту. Через год я туда пошла, на тот же аппарат. У меня ни кисты, слава богу, нет. У меня пищевод проверили на всякий случай, думаю, заодно чистейший. У меня сонные артерии чистейшие. Думаю, все, хватит. Буду продолжать дальше беспрерывно применять программы, потому что они дают такой результат. А вы свои результаты вообще замечаете? Вы хотите их получать? Если вы хотите их получать, значит, что получается? Когда признаки повышения частоты своих вибраций, это какие?
у человека сокращается количество необходимой пищи для еды. Да, мы же из еды вообще берем-то энергию, а так у нас энергии достаточно. И чувство голода при этом не возникает. Это происходит по причине того, что вместе с уровнем вибраций повышается энергетический потенциал, и организм перестает принимать тяжелую низковибрационную пищу, то есть что зря ты уже не съешь. Уменьшается время, необходимое на сон. Пропадает чувство недосыпания весь день, в теле присутствует бодрость. То есть человек не то, что там заставляет себя поспать немножко, а потом ходит, как сонная курица. Нет. У него именно потребности во сне сокращается, но при этом нет чувства недосыпания, и весь день бодрый человек. Сновидения становятся осознанными, живыми, яркими, и потом исчезают вовсе. Так. Значит, что я здесь, на что хотела бы еще обратить внимание? Что с человеком будет происходить еще? Тело становится легким, в нем ощущается вот летучая энергия, как крылья за спиной, ты такой порхаешь, вот неважно, какой твой возраст, да, но ты не ходишь как уже, ну, мешок с чем-то там, а ты вот как человеком начинаешь себя чувствовать. И мы начинаем остро чувствовать людей. Вот это самое главное. Одного взгляда на человека или даже на фотографию достаточно, чтобы почувствовать его суть. Мы становимся более чувствительными на тонком плане. Вот повысив свой частотный уровень, мы также начинаем воспринимать более высокие частоты других людей и узнаем об этих людях намного больше, чем они знают сами о себе. Вот это вот подчеркиваю. Кстати, у нас есть такие программы, как практика наполнения и окружения себя любовью. Это вообще практика полезна каждому человеку. Потому что говорить слово, что я люблю себя, это только слова. Нам надо научиться себя любить. И там практика буквально 10 минут, ты можешь каждый день уделить себе, осложнений никаких не дает. Также есть у нас практика прощения. Вот здесь практика прощения, необходимо ее делать. Я лично себе делала для себя прощала больше 10 раз. Понимаете? И постоянно у меня была потребность себя прощать. Не кого-то, а себя. Значит, что происходит, когда повышаются вибрации с помощью наших программ? Ослабевает или полностью исчезает необходимость в общении, и одиночество становится приятным. Приходит ощущение полноты и самодостаточности. Возникает понимание, что все внешнее является всего лишь отражением внутреннего. Отпадает необходимость искать то, что ранее казалось есть в других, но нет в тебе. То есть вот это прям уходит все. Тебе все равно, что там у кого, и тебе хорошо с собой. И полностью уходит страх и неуверенность в себе. Они становятся больше нефункциональными, так как наступает полное принятие всего, что происходит. И на более высоком частотном уровне ум перестает порождать идеи страха и неуверенности, как, впрочем, и многие другие идеи. И в этом нам помогает программа, которая называется «Пятой части активация шишковидной железы». Это программа, которая восстанавливает кальционированную или атрофированную шишковидную железу, потому что в детстве мы все рождаемся с полностью функционирующей шишковидной железой, а потом в процессе воспитания ВОЗ питал нас. Вопрос, кто нас питал и чем питал, и что мы воспринимали, все это перекрылось где-то в 4-5 лет. И в итоге получается у нас никакой не интуиции, хотя многие говорят, ой, у меня интуиция. Какая у тебя интуиция? Если у тебя интуиция, у тебя жизнь будет по-другому работать, если интуиция будет. Так вот, вот этот вот момент как раз, когда восстанавливается, активируется шишковидная железа, восстанавливается ее функция, на нас не могут воздействовать никакие, вот знаете, наведенные состояния, вот это вот астральное ментальное паразитирование, то есть наведенные порчи, сглазы, вот это все нас вообще не трогает. Причем заслуженно, незаслуженно
оно проходит мимо или возвращается туда, откуда оно пришло. При этом вы даже этого не замечаете, не делаете, потому что сам организм так работает, что к вам не подходит всякая такая вот ерунда. И вот что еще? Смысл когда-то прочитанных духовных книг становится ясен и понятен сам по себе. Наступает пора осознания. Вот если у нас другие частоты, мы начинаем понимать вот то прочитанное. Вот как я вам цитирую Библию, да, иногда говорю разные фразы, и вот, например, нам фразу написана Библия, она 3 текстами. И вот если написано «корм, палка, бремя для осла», понимаете? Вдумайтесь в эти слова. Я не хочу никого из себя называть таким ослом, но человек иногда живет как осел. Он как скотина, его бьют, его наказывают, и он живет кормом, у него еды нет. А вот хлеб наказания работает для раба. Вот что такое раб, да? Он под жестким контролем, он неволен своего мнения сказать. И вот это у него что, хлеб и наказание? Больше ничего. А только почитающий знания приглашен будет в оседалище и будет править. И вот здесь как раз эта фраза и говорит, что получается, когда вы уже понимаете тексты духовных книг, вам проясняется тогда не для того, чтобы это кому-то рассказывать, а вы себе понимаете, о себе начинаете, ага, я на этой ступени, а что я могу еще улучшить для себя и для других, да, ну, вначале для себя, как мы можем улучшить для других, если самому плохо. И вот появляется ощущение абсолютной уверенности в правильности цели. Не остается никаких сомнений, куда мы идем и зачем. Вступает в дело интуиция, которая никогда не ошибается. Также усиливается наше воздействие на среду. То, что мы говорим или думаем, начинает сбываться. Это то, что люди привыкли называть чудесами. И они начинают происходить каждую секунду. Так появляется энергетический потенциал. Вот это вот получается, что такое дает нам повышение частоты вибраций. Приходит переживание беспричинной радости от происходящего. И это результат освобождения от страхов и неуверенности в себе. Вот это такое удивительно приятное чувство, которое в организме появляется, и тебе уже абсолютно начхато, наплевато на мнение тех, кто, ну, мнение не все ты можешь принять. Вот у меня был случай буквально несколько недель, наверное, назад. Я человеку делала только добро, и позаботилась об этом человеке, и запереживала о человеке. Этот человек мне в ответ, как начал на меня там такую гадость писать. Раньше бы я бы расстроилась, я бы там еще что-то почувствовала. Сейчас я просто ответила человеку и сказала: ну, вот это твое мнение я тебе оставляю, я это не принимаю, просто забанила. И думаю, на что ты мне нужен? Я тебе делаю добро, а ты на меня какую-то нелепость суешь. Вот эти всякие вещи ты просто отметаешь, и так отметаешь, видите, не желая что-то, а так спокойно, хорошо. Просыпается искреннее сострадание и желание помочь другим, и появляются возможности для этого. Опять же, очень избирательно, опираясь на собственную интуицию. То есть, видите, не всем надо помогать, чтобы не было такой ответ, что, ну, оскорбление. Ты помогаешь, а тебе человек какую-то, ну, нехорошесть начинает делать. Поэтому тут уже избирательность появляется, и вы вышли из колеса, вот, треугольник Карпмана. Если кто-то с психологией был связан, вот, как говорят, как белка в колесе, а это треугольник Карпмана. Это где-то ты жертва, где-то агрессор, а где-то ты спасатель. Ты уже не спасатель, ты уже не жертва и не агрессор, тебе хорошо живется. Поэтому возникают проблески истинного бытия, приходит желание двигаться без остановки, дойти до конца, возникает чувство, что именно это ты искал всю жизнь. Именно этого ты ждал, именно это и есть ты. И уже никогда не перестанешь быть этим. Почему? Потому что ты начинаешь, в общем-то, понимать себя. И несколько слов скажу, кто не знаком. Основатель степ-брейфинга и брейф-бизнеса Сергей Анатольевич Функнер. И он является
экономист, юрист, парапсихолог. То есть у него 3 высших образования. Он защитил диссертацию на тему «Теория потребностей человека». Тоже можно, ну, у нас есть она в доступе, можно изучить очень доступным, простым человеческим языком. Проходил обучение в Тибете с научной экспедицией. Для этого он, как вы видите на слайде, для этого он окончил научно-методический курс Международного эзотерического центра ВИТА по программе изучения новой энергоинформационной структуры человека и трансмутация тонких тел. Вот подчеркните себе, у нас есть не только физическое тело, которое мы видим, да, у нас есть еще тонкие тела. И кто ходит на диагностику, да, на диагностику разные там диагностические аппараты, и у вас ауру показывает, и вот это там прободение какое-то происходит. И вот эта нарушенная аура, прежде всего, она может быть нарушена не кем-то сейчас, а нашими мыслями. Вот это уж точно. И так как программы МЭЦ– это уникальные программы для оздоровления, они нам улучшают и физическое, и психическое, и эмоциональное здоровье. Я вас хочу поблагодарить. Я сегодня не показывала программы, но это можно и в записи посмотреть. Я о них говорила. Еще несколько слов скажу о тех программах, которые находятся в ФАКСТ. У нас 33 программы Аверзева Константина Леонидовича. Это программы нашего времени. Что это за программы? Эти программы когда-то Аверзев Константин Леонидович– это один из тех ученых, который, вот советских ученых, который с группой ученых вышел тогда, отделился от института Мюнхенского парапсихологии как наука. Вот, и он разрабатывал эти программы. Он первый написал учебник по парапсихологии. Вот, именно не книжку, вот брошюрку или книжульку какую-то, вот, а именно учебник, потому что это профессор, это ученый, вот, профессор и психологических, и медицинских наук. И ему Сергей Анатольевич предложил вести, значит, вот быть модератором программ МЭЦ, степ-брейфинге и брейф-бизнесе. И он согласился, потому что он видел то, кем является Сергей Анатольевич, и поэтому, понимаете, это высочайшего уровня человек. Не будем мы тут дальше рассказывать про человека, кто в ФАКСе могут почитать об этом, разобраться. Там раздел «Духовное обучение». И вот получается, что в 2010 году Аверзев Константин Леонидович подарил 33 нейрокомпозиции научные и сказал, эти композиции, они понадобятся через 15-20 лет. Вот представляете, видение человека. И вот в 2025 году, когда начали организацию ФАКСТ создавать, вот, ну, юридическую основу ее, то в этот момент, значит, Сергей Анатольевич вспомнил, что вот эти программы же есть, и как раз прошло, получается, 15 лет. Значит, это программы, программы данного времени, вот, и они буквально там по 5, по 8 минут, вот, небольшие они по расстоянию, но по содержанию это концентрат. Это концентрант. Когда я проработала программу «Прошлого нет», я повторюсь, склероз не напал, но я программу эту, короче говоря, после этого у меня нет желания даже вспоминать. Ну, просто нет такого посыла куда-то бежать туда или куда-то вперед бежать. Я здесь. Вот я в этом моменте. Дальше. Там 33 программы, и все названия их они вам ничего не дадут. Кто уже там, тот уже знает эти названия. Но что хочу сказать, все высокоэффективны. Когда у меня вот эти прыгать стали позвонки в позвоночнике, я впервые там послушала «Астральное путешествие». До этого я не слушала, не решалась, ну, не надо было. Но я когда это послушала, я искала способ, и я интуитивно нашла, что мне нужно для того, чтобы у меня вот это вот
на место стало. Почему? Потому что, ну, мы сами уже, те, кто давно пользуется, я уже больше года пользуюсь, применяя программы, и я уже чувствую, какую программу мне нужно применить, чтобы помочь своему организму. Еще у нас Сергей Анатольевич Функнер в связи с тем, что мы помним и знаем, те, кто знают, Сергей Лазар ушел из жизни в апреле месяце, а он обещал этого года, а он обещал написать, подарить факс, значит, альбом аудиокомпозиции, который назывался «Зажгите в сердце свет». Но так как он случилось так, что покинул нас, светлая ему память, то этот альбом сделал Сергей Анатольевич. И спасибо ему за такое действие. После этого он уже нам дал еще 3 альбома. Альбом, значит, «Поднимись над суетой» – это тот альбом, который все они исцеляющие сердце, дух, душу, вот это все. То есть это то, что, может быть, кому-то не модно звучит, но это актуально. И благодаря тому, что вот я слушала «Зажгите в сердце свет», то у меня лично что-то там произошло такое, потому что я много работала с людьми вообще в своей жизни и мало уделяла внимания своим личным потребностям как человеку. И у меня произошло, что я даже иногда плакала, понимаете, вот такая глубина, и я просто вот не свойственно мне бросить все, ничего не делать, и я так делала. А вот когда «Подымись над суетой», то у меня отпадало все желание, и я думаю, что те, кто уже тоже их применяет, ну, как-то суетиться. Это не значит, что ты стал безразличным. Но то, что оно тебе не нужно, ты его и не делаешь, оно отпадает от тебя. Ты становишься сконцентрированный, собранный и делаешь то, что необходимо. Еще буквально вчера нам была также уже в доступ стал альбом «Раскрой душу». «Раскрой душу» – это другого уровня величия, и еще будет 5 альбомов. Значит, что я хочу сказать? У вас есть у всех шанс применять программы и улучшать свою жизнь. Именно улучшать все свои сферы. Так как мы в четверг разбираем степ-брейфинг и брейв-бизнес, и мы разбираем то, что это выдающийся бизнес, но не в смысле такой эйфории выдающийся, и другого ничего нет. Да, он вид бизнеса, который занял первое место в 2000 году, когда проходил конкурс на лучший вид бизнеса, созданный в 20 веке. А так как степ-брейфинг и брейв-бизнес был создан Сергеем Анатольевичем Функнер в 1999 году, благодаря тому, что он поехал тогда вот в Перми, он жил, и он поехал, значит, на конкурс в Женеве, представил этот бизнес. Все виды бизнеса мирового уровня во всем мире рассматривали в течение с 1 марта до 1 июня, и когда подвели итог, то 5 место, простите, я водички попью, то 5 место занял MLM бизнес, он же тоже был создан в 20 веке. 4 место занял франчайзинг, он тоже был создан в 20 веке. 3 место занял туризм как вид бизнеса, тоже в 20 веке был создан. Форинг занял 2 место, тоже в 20 веке был создан. А степ-брейфинг и брейв-бизнес, он занял 1 место. Вот, это авторский бизнес, это не патент, это лицензия, лицензиар Сергей Анатольевич Функнер. И мы, те, которые находимся в Международной общественной организации «Единство», а я также и в МО «Единство», вот, и, соответственно, там у нас лицензия у самого МО «Единство». Мы там участники. А вот в ФАКСте мы обладатели лицензии собственной. Нам она выдается на год, потом продляется, ну и так далее, и так далее. Итак, дорогие мои, я думаю, на сегодня наша встреча подходит уже к завершению, как презентация. Не знаю, если у вас возникли вопросы, то задавайте, пожалуйста.
Вот, я эту часть выключу.